Давида и Соломона. Это Древний мир, как бы поздний период Древнего мира, Рим, римский период. Вот. Mm -hmm. Да, евреи рассеялись по всему миру. Ну, как бы по всему, весь, не, так, а весь почему? мир я это Европа вот, и Азия. Потом... Я вот просто читал, что типа они их ссылали, чтобы они там, ну, на своем реале обитания там как-то не кучковались. А что, я не помню, зачем вообще это делать? Ничего, не понял, ну, высылали, и вот я как, сейчас вот не вспомню, как, какое именно, то ли когда вот в Вавилон там был вот это вот там падение. Я, тоже, конечно, так тяжело мне сформулировать, как правильно, да, там. Вот, но, где, типа, как в Европу... раз евреи пришли с территории Вавилона, это их родина, где-то ну, э, северная часть Междуречья. Вот они вот, же не сами пришли, их же переселили, насколько я понимаю. Нет, появление евреев в Палестине, вот этих кочевых э, племен, они пришли где-то с севера Междуречья. И они не, Я не про Палестину, я говорю в Европу именно, как они попали-то. После разрушения Израильско-Идейского царства, когда царство перестало существовать, часть евреев осталась на месте, а часть рассеялась как. Они, получается, сами ушли оттуда или как? Ну, получается, да. А. Ну, что-то я читал просто в Википедии, там, что расселяли, так я не понял, в, как, в какой период. Ну, где-то там их расселяли где-то они сами шли. Там, сколько же там тех евреев было? Так я и говорю, там что-то... Очень малое количество. Кучу раз их там везде почему-то их гоняли, это от там сюда. Да, ну не везде вот. их гоняли. В христианской Европе их гоняли, конечно. не, вот, просто да. что они, они, так это насолили это всем, мне вот интересно. Да ну не всем, я же каждый раз вам акцентирую, что в мусульманских странах, как бы и правителям было все равно, какую веру ты исповедуешь, лишь бы платил вовремя налоги. И евреев ну, там не да, гоняли. А... а в христианских средневековой Европе да, гонение. Там... Ну, а получается, вот грубо говоря, вы сами говорите, что не гоняли. А зачем тогда вот этот Израиль-то сделали? И получается так, что ну, столкнули два народа. Ну, две... Как, как сказать, расы, народа, там, так скажем, да, то есть... Мы -то... о гонениях евреев будем говорить в христианской средневековой Европе или о создании а мне... государства Европы? А мне, смотрите, вообще вот интересен вопрос, почему, потому что как-то получается так, что, грубо говоря, евреев согнали со своего места, да, они везде расселились там по всему миру, грубо говоря, и потом в какой-то период, я так понимаю, ну, где-то там, там уже 17-18 и так далее, дальше века, начались наоборот такой обратный процесс, когда там...